Всем привет! А вы знали, что Нива пятидверка, на ней двери установлены от трех дверки? Я вот представляю, такое было бы на BMW, на Мерседесе 2002 года. У нас получается, вот она идет, основная дверь, да, от трех дверки, и приваренный уголок идет уже. Зачем придумывать новые детали, если их уже производят? И крыша то же самое. Вот это вот идет от трех дверки, а эта секция уже вваривается к пятидверной версии. Задняя часть тоже от трех дверки. Вот такой конструктор.